Привет, ребята! Как вы далеки? Мы сейчас подойдем и расскажем, чем мы будем заниматься. Наконец-то на весенней уличке мы вышли и будем снимать очередной выпуск передачи «Планинки или брюнет». Не хочешь, не надо. Правила игры. У каждого из ведущих по 5 девчонок. Мы задаем по 5 вопросов. Потом суммируем, и кто-то из нас победит. А кто-то из ведущих будет наказан. Ну ты же все сказал. Да, еще победивший цвет волос, вот одна из представительниц будет вознаграждена от нашего партнера. Поэтому не будем откладывать в долгий ящик. Я же говорю, пригодится. И, значит, а, жеребьевка. У тебя есть жеребьевка? Ну, известно, у меня есть жеребкование. Давай, у меня есть серветка белесенька. Если догадаешься, в Вики, то играешь за белявок. Нет, то за брюнеток. Ну, я за брюнеток. Как звали почтальона Печкина? Помните? Почтальон Печкин. Это да. Я, кстати, до этого момента тоже не знал, до сегодняшнего дня. У него, оказывается, есть имя и отчество. Давайте, я имя, вы отчество, окей? Три-четыре. Станислав? По глазам вижу, что Брониславович. Ладно, сейчас полегче. Как будет 120 на английском? что я не буду отвечать на все. Поехали дальше. Сколько лет прошло от дня рождения Тараса Шевченко? 127. Сколько? 127. Так, э, если знаете, назовите столицу Турции. Стамбул. Так. И что такое вымпел? Представили вымпел. И это? Не знаю. Як звали почтальона Печкина? Печки. Почтальон Печкин. Не, Петя? Бу... не було в нього імені. Як? Петя. Петя. Петя, І Петя, Петро, так. Петро, так. Да. Добре, йдемо далі. Як буде англійською 120? О, я не пам'ятаю. Серйозно не знаєте? Ні, я не пам'ятаю. Знаєте, але не, не було. Ну, добре. Скільки років минуло з дня народження Тараса Шевченка? 2016-й це виходить 100... 113. Нехай буде. Назвіть столицю Турції. Боже. Ладно, давайте дальше. Остання. Что такое вымпел? Вымпел? Вымпел. Вымпел. <laughs> Не знаю. Как звали почтальона Печкина? Петя. Как будет 120 на английском? <laughs> Кстати, британцы, ну, они... У них каждый ответ начинается со смеха. Cup of tea. Ну, 120 на английском? Да. <laughs> Немецкий в школе учили? Ничего не учила. В школе-то были? Была. Как там? Проходила мимо. Сколько лет прошло с дня рождения Тараса Шевченко? Многие, конечно, уже не следят. Да, много лет прошло, но да. сколько? Ну, здесь больше 100. А точнее? Здесь 115-114. Чего-то назад пошли. Может, 115-116? Не, можно вниз. Хорошо. 1415. Если знаете, назовите столицу Турции. Не, не знаю. Так, ну и, наконец, что такое вымпел? Не знаю этого вопроса. Вымпел? Ну что вымпел? Ну, мне ни на ничего нагадывает. Я не буду говорить, на что. Можете сказать, мы запикаем. Нет. Ну, понятно, Я что вымпел, наверное, не из женских каких-то там да. косметических принадлежностей, да, что-то угу. сугубо Тоже не знаю. А що нападає mm. хоча А Показати можете? Mm. Ну, mm. Як звали почтальона Печкіна? Mm. Mm, не знаю. Сейчас почтальон Печкін. Зтепу, нет? Не пам'ятаю. Не помню. Мультик дивились, так? Очень давно. Mm. З якого? З, шо, З якого мультику персонаж? Про, э, простоквашино. Як буде англійською 120? <свист> Боже, какой позор. <свист> ну, вы вчали <учёте> да? <свист> да. Давайте зараз гадаємо. Шкільний курс. 120. Yes, of course. Yes. Скільки років минуло з дня народження Тараса Шевченка? Он родился в 1800. Где-то, я думаю, 130-140. Вот так. 1800 -му народився і зараз 2130 якось. Около 200. Хорошо. А, точ 200. а точно. <світ> е Давайте. ще. Е Точну цифру. Коли це відмінили кріпосне право, зараз подождіть. Ти 100 пускай буде з. 200. Ну, пускай будет 200, я не помню точно. Нехай будет 200. Добре. Э, Назвіть столицу Турции. Mm -hmm. Анкара. Угу. Бували там? Нет. Але поедете? <laughs> не знаю. Ну, хотелось бы, правильно? Ну, хотелось. Но в Стамбул больше. Там краще? Да. Нет. Добре. И последнее запитание, что такое вымпел? Вымпел? Вымпел. Вымпел. Подожди, что это такое знакомое? Украл вымпел в тюрьму. <laughs> вымпел. Это же там в машине? Ну и там так, конечно, может быть, может быть. Пимпел. Не знаю. Взагалі не помните сейчас? Нет, нет. Як выглядит? Деталь машина. Нет, наверное. Это деталь, наверное. Можливо? Ну да. Без знаете машина не едет. Наверное. Как звали Почтальона Печкина, Напомните? Нет, я мультики вообще не любила. Чего? Не знаю, никогда не любила смотреть и мультики. И вы не злая выросли? Ну, как бы не злая в принципе, но мультики не люблю если человек в детстве не смотрит мультики, значит он не злой вырастает. Там по гемоглобину другие показатели. Я детей но... люблю. Детей любят. Да, не злая, значит животных тоже. Но нормальный. детям своим тоже не дадите мультики смотреть. Не, ребенку даю смотреть. у ну, меня девочка любит. В принципе любит, но я с ней не смотрю. Как будет 120 на английском, знаете? Да. 120. Так. Ну, пошло дело. Сколько лет прошло с дня рождения Тараса Шевченко? Ой, не, не вспомню, не знаю. Это 9 марта было, вот, но как бы... Mm -hmm. <laughs> ну, 100, 100... 1916... Э, ну, 100 было уже, 101 вроде бы. Или 100? Нет? Я не помню. Точно. 2016 и... Ну, мне кажется, 100 или 101. Mm -hmm. Где-то так. Так. Э, Нет? Э, я вам Скажите мне, чтобы а я знала я, точно. А я вам должен знать? Ну и... Я 2. сейчас вам скажу. Вы, может, вы вообще не знаете те вопросы, на которые там задаете. Я 202. <свят> э -э так. Обнулились. Назовите столицу Турции. Потерялись, да? <свят> Измир. Измир. <свят> я не потерялся, ваша подруга стоит там и все слушает. Я вам сейчас скажу правильный <свят> ответ. Я не говорите, я знаю, я знаю. Мы вам. Между прочим, я вслух сказала, она услышала, вы не услышали В вот, ней эфира вам расскажет что, что такое Измир? Столица Город? Турции? Измир? Ну, да, вроде Не? Что-то не то, реально Не, ну Такого не Стангул города... точно, вот Или Кимер угу. Не, Кео. Ки... какой Кимер, боже не. Вы просто реальные города хотя бы называете, если вы угадываете? Ну, а что-то нереальное Кимер есть такой Ну, я знаю Вот И... То что? Не знаю проехали дальше. И, наконец, что такое вымпел? Не знаю. Ну, угадайте, ну. Я так и знал, что после Шевченко зачем не пойдет. Зачем, если не знаешь угадывать? Если не знаю, то не знаю. Ну, есть доля правды, конечно. Я проверяю, или фартовая, может. Я не люблю угадывать. Если не знаю, не знаю. Пересмотрите мультики, там вся инфа есть. Мы уже полчаса бродим, и почему-то у нас такая неловкая пауза, вот девчонки перестали быть отзывчивыми. Знаете, вот рыбалку напоминает. Ну, не клюет и не клюет. Бать, что, блондина ищешь? Ага. Как съемка? А ага. И чё, что-то отвечают? А ага. Ну, снимай, снимай. Ага. Как звали почтальона Печкина? Степан Игоревич. Степан Ігрівич, yeah. нехай. Як буде англійською 120? course. Yes. Okay. Of course. Скільки років минуло з дня народження Тараса Григоровича Шевченка? 102. Зарахую. Назвіть столицю Турції um, Стамбул. Анкара. То яка? Анкара. Угу. А тепер у вас телефон грає. Граємо далі. Що таке вимпіл? Вимпіл? Ну, не підказуйте. По-моєму, це в лампі, -то ерунда? яка то єрунда. Яка? Як виглядає? Ну, яка-то, може, ці дві штуки, які електричество дають. Дають світло. Возможно. Ну я, якщо чесно, не компетентна в этом. Нічого страшного, ніхто не компетентний в цьому питанні. Ні, є люди, які компетентні в цьому питанні, але можливо не ми з вами. Давайте привіте передамо, кому кого знаємо, кого не знаємо. Передаю привет моему парню Женечке. Вот. С учебы, да, идете? Там речка внизу, куда вы идете? В речку? Настолько плохая учеба. Как вас зовут? Наталья. Наталья. Меня Виктор, очень приятно. Поехали. Как звали почтальона Печкина? Почтальон Печкина? Имя, отчество у него было, как вы считаете? Ну, насколько я помню, нет. мультфильм не заморачивался по поводу названия персонажа. Как будет 120 на английском? О -о -о. Не помню. то туговатый. Сколько лет прошло с дня рождения Тараса Шевченко? Хай будет 120. Пусть будет. И э -э еще, назовите столицу Турции. Отлично, отлично. Не знаю. Хай Анкара. Ш что такое «вымпел»? «Вымпел»? без понятия, не знаю. Если я вам скажу, что вы Анкару отгадали, у вас сейчас вдохновение придет угадать, что такое вымпи? Ну, я не знаю. Как звали почтальона Печкина? Печкин. Это кликуха у Почтальон. А звали его? Было у него имя, как Ну, какое-то было, но... Галима или нормально? Хорошая, боже. По всему мультику был почтальон Печкин. Печкин. Mm. Палич. Хай буде Іван. Хай буде Іван Палич. Як буде англійською 120? Uh, one hundred uh, twenty. Sure, it's true. Thank you. Джуліа. Yeah. Скільки років минуло з дня народження Тараса Шевченка? Так, він народився 1814-го, значить, 202 роки. Correct. З англійською не можу проти все вірно. Назви столицю Турції. Стамбул. Стамбул. Турки кажуть, і Стамбул. А ми Стамбул. Все правильно. Що таке Вимпел? Не знаю. З догадок ніяких? Як він виглядає? Без поняття. Де він може бути? Вимпел, не знаю. Може, щось якісь електричні Включати чи виключатель, не знаю. Ну, да, раньше логика про все нормально. нормальная. Знаете ли вы или помните, как звали почтальона Печкина? Почтальон Печкин. <связывая> вот, имя отчество у него есть, как вы считаете? Я <связывая> не помню. Как будет 120 на английском? 120. <связывая> так. Сколько лет прошло с дня рождения Тараса Шевченко? 202. 202? <связывая> ну, чего же подруга подсказывает? Сколько было? 202. 202. Праздновали? Нет. Назовите столицу Турции. Стамбул. Так, хорошо. Были? Нет. Будете? Конечно. Когда? Завтра. Поделитесь кусочком Турции и со мной, пожалуйста. Что такое вымпел, наконец? Вымпел. Животное. Все, не слушайте ее. По-моему, сбивает с толку. Специально. Не, я не знаю, что такое «вымпел». Ладно, если это животное, вот как оно выглядит, по вашему мнению? Ну, это типа... Типа быка. Да? Да. Нет. Сколько рок у него? У него нет. Безрожий бык. Вымпел. Это типа не быка, это типа э, дикой свиньи. Нет? <ролевые> У вас конечно, по животным вообще, ну, <ролевые> Типа быка, типа... типа. <свист> <свист> так, приятного аппетита вашим детям, хорошего им сна, не разбудили там? Давайте передадим приветы. Передаем привет всем. Кому? Всем, кто дома ждет. Мужу, маме, сын со мной. Наш Animal експерт сьогодні тоже потрудился. Давайте ви Да, Хочу передати привіт всіх своєї сім'ї. Як звали почтальона Печкіна? Ну, у нього було ім'я, так. Хай Печкін, Станіслав Іванович. Як буде англійською 120? 120. Of course. Скільки років минуло з дня народження Тараса Григоровича Шевченка? Стопта. Ідемо далі. Ну ви знали. Да. Знали, звісно знали. <свісно> назвіть, <свісно> назвіть столицю Турції. Анталія. Як? Анталія. Анталія? Да. Відпочивали там? <свісно> Відпочив. <свісно> В Анталії відпочивали все. Ні, я, я не відпочивала. Запам'ятав. 40. Я не можу зарахувати світ. Анкара. Я не зможу зарахувати світ, вам її підсказали. Ні, хто де? <світ> що таке вимпіл? <світ> Знаєте що? Я дивлюся вашу передачу. у Вас є питання полежі. Ти розчарований? Я це, знітився. Знітився ти, тому що програли твої дівчата. От те... Сьогодні виграли білявки, Там це означає лише одне. Пролетіли. – Не даю слова сказати. Це означає, що нагороджувати сьогодні буду я, нагороджувати буду білявок з сертифікатом в кав'ярню. Звісно, на каву. В кав'ярню друзі кава. А він буде нести покарання. Вітаю вас! Злякались, тому що думаєте, що зараз буду опитувати, да? так? А ні, все, білявки зробили. Білявки зробили все за вас сьогодні, тому ми просто е, каву любите? Так. Да. А хочете? Ну, Не знаю. Я дарую вам сертифікат в кав'ярню Друзі і Кава. Ви можете піти зі своїм хлопцем, попити кави. Я почервоніла, так. Да? Як вас звати? Юля. Юля, ну давайте емоції якось давайте більше, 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 більше. Тримайте. Це ваш сертифікат. Класно, дуже дякую. Дякую білявкам. Дякую всім. Що потрудились що такі, за вас? Да, що такі молодці, вміють класно так відповідати на питання. Ну ви можете дуже, передавати, дуже до речі, привіт тільки зараз. А, передаю привіт ГЗ-122. Це в нас в агро університеті така є група. Далі передаю своїй мамі, своїм всім рідним, хто не знає, всім привіт. А ви зараз прогулюєте, так? Да? Ні, я не прогулюю. Я просто зустрілася своїм хлопцем на 5 хвилин і йду зараз на пару знову. то давайте на каву, а потом на пару. Это броу-бар, это Леся. Посмотрите, чем здесь занимается. Я даже представить не могу, чем мы сейчас здесь будем заниматься. Сделать девичье тату. Спасибо. Я так понимаю, вы здесь татухи не бьете, но вас заставили, да? Броу-бар может все. Это точно. Так, вы мне делаете временную. Да временную, на неделю. На неделю. Неделя позора, это ничего страшного. Бывает похуже. Где будем бить? На шее. Приступим? Да. Так кто это? Вы не знаете? Какой позор! Это же свинка Пеппа. <свист> Я свинка Пеппа. Вот представьте, насколько выгодно в тюряге сидеть с аниматором в одной камере. Бьем свинок Пеп друг другу. По праздникам Микки Маусов. Крым наш! Самое страшное, если после этого выпуска к вам повалят мужики. Спасибо вам, Вася, за то, что и украсили и изуродовали меня, вот, смотря в какую реальность смотреть. Дернем блондинку за косу на удачу на следующий выпуск. Смотрите нас на телевидении, на канале в YouTube. Передача называется Блондинки или брюнетки. Будьте умными или просто удачи у них на выбор. Ну да. Согласна.